То есть он скоммутировал, все питание пошло. Потом все просто. По логике вещей, вот эта хрень была бы удобна, если бы, я думал, она отсюда идет, она идет вот отсюда. И получается, что она как бы, то есть общий, и вот 4 вентилятора. То есть раз, два, три, 4. И был бы зашибись, если бы он щелк и чик-чик-чик, все бы включал. Но, к сожалению, вот они, эти провода, которые идут оттуда, они нам пока этого не дают. Если бы эта схема была у нас в наличии, мы бы сообразили, как ее сюда завести. Но у нас же нет этой схемы. Ну, поэтому будем соображать башкой. Что, в контроллер запустить и посмотреть, что он у нас будет показывать? Ну, типа того. Ну, давай. Средний, вот этот средний. Да. Все хитро. Да, хитро. Я просто с ними каждый день сталкиваюсь, поэтому. Да. Отсюда мы можем подать питание. Или его отдельно подавать. Вот отсюда. И ПД-18. Все одинаково. Пробуй. Пробуем. Так, нам надо здесь. Так, дифференциал. Так. Я думаю, что надо ставить 28. Она, ну он уже выключен у нас. Вот, смотри. 28. Это значит 28. А тот четвертый так и не делали они, да? Не рихтовали.